сказать, что я э, ну просто офигел это просто ничего не сказать. Спасибо организаторам, спасибо аккорду туру, спасибо за меняемые цены. Это приятно. Вот, ну, остальное остается добавлять за экскурсии. Но я хочу, это того стоит. Я хочу сказать, что это того стоит. Я за экскурсии, наверное, там. над этим туром авторы и создатели тура конечно были под Божьим промыслом. Это идеально подготовленный тур. Это просто очень замечательно. У меня претензий к этому туру нет совсем. Сам тур сделан хорошо. Кроме того, очень хорошо, что каждый день есть купальни, потому что они снимают напряжение. Может, где-то не успеваешь дома в спортзал сходить, естественно. Жизнь. Ты наслаждаешься видами города, ты дышишь этим, ты живешь этим и ты радуешься этим. Это очень здорово. Я в восторге. Я раньше слышала о Будапеште и всегда мечтала сюда попасть. Когда оказалась здесь, я прочувствовала каждый домик, каждое здание и все круто. Этот тур мне понравился тем, что мы много не ходили, это больше такой был релакс, кто любит поплавать, то есть возможность в разных местах, в разной водичке поплавать и получить массу удовольствия.